хорошо, вообще классно. Жалко, что не было грозы и молнии. А так все прошу хорошо. Оператор, покажи, какая речка у нас. Вниз покажи, сама покажи. Вот это классная погода. Посмотри, какая у нас аллея вся мокрая. Короче, вообще классно. Ребятишки где-то помочились, где-то понакупались. Деревья у нас мокрые, все у нас мокрое, аллея мокрая, и я половина мокрая. И Мустафа, мой друг, мокрый. Поэтому вот такой дождь прошел. Ого!